Давайте откроем 149-й псалом. Вы поймете, что хвала – одно из самых высоких уровней духовной брани. Так что, когда мы прославляем и хвалим Бога вот так, мы молимся. Это и есть молитва. Мы совершаем самые высокие уровни молитвы. 149. Пойте Господу песнь новую. Хвала Ему в собрании святых. Alright? Now, второй стих. Да веселится Израиль о Создателе своем. Все еще идет хвала и поклонение. Сыны Сиона, да радуются о царе своем. Окей? Все еще хвала и поклонение. Третий стих. Да хвалят имя Его. Alright? С ликами на тимпане и на гуслях да поют Ему. Это то, что мы видели сегодня. Честно говоря, я вам признаю, что у меня голова заболела во время этой хвалы. Но лучше, чтобы у меня голова болела, чем чтобы это не делали. Потому что лучше слушаться Богу и исполнить желание сердца Его, чем пойти под диктовку своей плоти. Потрясающая вещь. Ибо благоволит Господь народу своему. Видите, что происходит? Когда мы отдаем себе полностью поклонение, не надо больше молиться. Как только что мы это делаем, естественные последствия. Ибо. Now, слово «ибо» это как результат чего-то. Слово «ибо» говорит, вы делаете это. И вот вам результат будет. Благоволит Господь к народу своему. Now, благоволит. Друзья, благоволит. Магагага, благоволит. Игеги, гага, зике, бакова, баба. Ибо благоволит Господь now к народу своему. Благоволит. Now, что такое благоволение? Благоволение, favor, это то, что люди ищут справа налево, востока до запада, севера до юга. Now, если благоволение Божье придет на вас, люди, которые вы искали десятилетия, начнут вас сами искать. Alright? Вот что такое благоволение. Благоволение, то ради чего вы бились, то ради чего вы были готовы платить, то, что вы были готовы купить, то, что вы были готовы тратиться и отдать самого себя. Благодаря Божье благоволение, кто-то появляется ниоткуда и дарит это вам бесплатно. Багара бакосово. Библия говорит, хвали его. Right. Торжествуй перед ним. Играй музыку перед ним. Не удерживайся. Дай себя ему поклонение. Говорит, делай это. Он повторяет это в первом стихе. Он повторяет это хвала в втором стихе. Он повторяет это в третьем стихе. Чтобы, now, даже если чересчур подчеркнуть нам, что ничего не превосходнее хвалы. Потрясающая вещь. Нет ничего превосходнее хвалы. И потом объясняет нам почему. Потому что как только что ты это делаешь, ты даже еще не молился. Боже, небо открывается. Потому что хвалою мы обращаем Божье внимание на себя. Но по-английски она больше лучше звучит. Кто мог это лучше сказать по-русски? Так, обращаем Божье внимание на себя. Привлекаем, увлекаем или увлечаем. Увлекаем, а? Притягиваем Божье, притягиваем. Притягиваем Божье внимание к себе. Он поэтому говорит, дайте не надо уже молиться. Ибо благоволит Господь народу своему. Кто нуждается в Божьем благоволении сегодня? Кто нуждается в Божьем благоволении? Кто нуждается в Божьем благоволении? Кто нуждается в Божьем благоволении? Мы принимаем Твое благоволение. Спасибо за благоволение.
Pasiba zamilost. Pasiba. Valish kamne. Alright. Na pole te blagvalish kamne moibo. Te blagvalish. Te blagvalish kamne. Na who say to your blagavalini namne. Alright. For your blagavalini namne. For your blagavalini. For your blagavalini. For your blagavalini gospel. For your blagavalini. Privehode. Prizahode. Когда Иоанна попала Иона попал в чрево кита. Если вы обнаружите и исследуете второй главе книги Ионы, вы увидите, что с 1 по 10 стих он молился. И ничего не произошло. Кит не выпустил его. Но когда он начал восхвалять хвалу, Jegegida, gagagariga gidi, agarabakutukutakiti garababa, magudongoro makazi, igegege baka gagaria mokobondo. Katolka, shona shall blagdare, walit gospoda. Eta na eveshe viragine malitve. Now, dajekit, ni mong protivas that iuderjad. Ione. On venushi veswabodi. Now, verse 9 says to Sluchilos is Pavlom is Siloi. And now, когда их заключили в тюрьму, они могли бы, это были апостолы. Они знали, как молиться. Now, разные виды молитвы. Молитва брани, молитва ходатайства, молитва связанная на земле, на небе, молитва согласия. You know, они сами учили эти вещи. Но они все это откладывали в сторону. И догадывается, что они делали. Вакупосо, сиге, начали воздавахвалу. Now, никогда не думай, что твоя хвала напрасна. Никогда не думай так. Никогда не думай, что время хвали это время для гулянки. Никогда не думай так. Потому что когда они хвалили, now, они настолько привлекли Божье внимание, что Бог вынужден послать землетрясение. Now, сколько раз ты уже молился, чтобы землетрясение пришло? Какие молитвы ты уже совершал? Все молитвы, которые ты уже сосуд свою жизнь, даже землетрясение не пришло. И Бог послал персональных ангелов, чтобы взять их за руку и заниматься их делом. Жив Бог. Жив Бог. Не пренебрегай твою хвалу. Ни на один раз. Еще раз. Остальные истории, примеры в Библии вам известны. Ибо благоволит Господь народу своему. И не остановится там. Бог пойдет дальше, друзья мои. Бог благоволит народу своему. И Бог делает еще одну вещь. В этом же 4 стихе 2 часть. Прославит смиренных сердцем. Потому что именно смиренные Бог хвалят и воздают хвалу. И за это смирение Бог не только благоволит, еще и прославит. Now, слушай. Вы даже не представляете себе, что эта простая фраза обозначает. Господь прославит. Господь прославит. Господь прославит. Господь прославит. Господь прославит. Но, представь, если... Что такое слава? Смотрите на любые политики. То, что они ищут. За что они отдают миллионы и миллиарды? Что? Чтобы получить славу. Now, если вы слышали когда-нибудь такой реклама или пиар, весь это бизнес-индустрия работает только на одно. На то, чтобы прославлять людей. И тут Бог берет и говорит, Магari яма гуду Богу, что Бог сам прославит смиренных.
Now, когда Бог прославляет, это не то, что CNN. Когда Бог прославляет, это не то, что BBC. Когда Бог прославляет, это не то, что Он. Когда Бог берет ответственность прославить. Моя жизнь – это пример того. Now, кто я такой? Абсолютно ничего. 1,72 м. Даже моя жена выше меня. 1,78 м. То есть маленький, темнокожий, при этом всем. Без денег, без величия, без протеже. Он говорит, прославлю имя Твое. Один человек, мне пастор, по-моему, Михайлик, если он где-то здесь есть, он мне дал пример того, что значит, когда Бог прославляет. Он говорит, однажды я вошел в интернет и напечатал свое имя и фамилию. Александр Михайлик. Он говорит, обратного поиска не сообщил. И никому не нужен. В интернет. А потом поисковая система вернулась и говорит, что нет такого. Да. Таких не существует. Не найден, говорят. Не найден. Поиска не найден. В системе не нашелся. Но он говорит, тогда я взял, говорит, кого эта система могла бы знать? Он говорит, я взял, это английский, американский. Он говорит, я взял и напечатал Sunday Adelaja. Он говорит, как компьютер выгрузился, что одна страница не хватало. Компьютерная страница не хватало. Нисколько страниц. Он говорит, сразу я понял, кто есть кто. Что это значит? Когда Бог прославляет. Но какая разница между этим именем и этим именем? Абсолютно нет. Однажды мы приехали в Англию. Один нигерийский пастор, который большой церковь имеет в Англии, подходит ко мне и говорит, а он сам, один из самых известных сам в Англии пасторы. И он говорит, слушай, куда не прихожу, только говорю, я из Нигерии. Все начинают говорить, вы из страны пастора Sunday Adelaja. Когда твое имя уже становится синонимом, целой страной 100 миллионов. Они даже не говорили, что ты даже из страны президента. И то же самое. Если кто знает, что пятидесятники и баптисты сейчас выпустили фильм какой-то против нас. Вы знаете почему? Потому что баптисты говорят, что даже баптисты, мы не будем говорить за харизматы, или говорят, что куда бы мы не поехали сейчас, украинцы. Мы говорим, мы с Украины приехали, говорят, вы знаете пастора Сандей? Это стало таким позором для них. Что говорят, что Сандей, наверное, себе рекламу там делает за границу. Какая реклама? Сколько надо будет платить? Когда Бог прославляет. Если вы обратите внимание, вы скажете, вы увидите, что когда Бог призвал Авраама, Он сказал ему, благословлю тебя, умножу тебя. А потом Он кое-что добавил. И говорит, что сделаю имя твое как великим. Вот что значит, когда Бог прославляет. Кто теперь не знает имя Авраама? Даже мусульмане, и то они призлезываются, говорят, что нет, это он тоже наш прадедушка. Подмазываются мусульмане, говорят, что и он наш. Почему Бог прославил это имя? Я вчера встречался с какими-то представителями власти. Я взял видео, я взял кассеты, я взял все. Я говорю, может быть, вы не знаете, чтобы вы поверили, это пастор Сандей к вам приехал. Они говорят, да, мы знаем. Мы не только знаем, мы видели. Иногда люди приезжают из таких краев. И говорят, что, спасибо, мы ваши кассеты, мы ваши это самое, спасибо.
Ты даже не знаешь, что есть такой уголков на земном шаре вообще. А ты уже там. Даже сам не в курсе, что есть такое место существует. То есть проставление, которые вещи твоих даже умственные возможности и границ произошло. Когда Бог... Что к этому приводит? Он говорит, славьте. Читайте первого стиха. Проставляйте, тогда проставляйте. И в результате благоволите. Даже если только эти две вещи ты получил на этом посту, твоя судьба уже сделана. И твоя будущее страхована и безопасна. Не могу вам говорить только, что происходит. Насколько Бог может просто взять твое имя и сделать его мощное, как землетрясение. Как молния проходит с одного угла земли до другой. Ты ничего не сделал для этого. Ни политик, ни экономист, ни миллиардер, ни миллионер. Жив Бог. Когда Бог тебя проставляет, даже тем, кому ты улыбнешься, будут считать себя счастливыми уже. Только потому, что ты улыбнулся. Представь, человек взяли и улыбнулся, люди начнут радоваться и прыгать от счастья. Потому что ты улыбнулся. Вы не поняли меня? Когда Бог тебя уже прославил, даже если ты сделаешь это, ты только открой рот. От этого некоторые люди счастье такое уже получают. Наполняют жизнь. Только потому, что ты вот такое сделал. Вроде бы тебе даже это ничего не стоит. Когда Бог тебя прославляет, если ты случайно пройдешь по улице и прикоснешься к кому-то так, этот человек не будет мыться еще неделю. Но может быть не неделю, но он начнет целовать свое тело, что ты случайно к нему прикоснулся. Имей в виду, что он не пойдет в душ еще неделю мыться, потому что ты прошел мимо и случайно прикоснулся. Когда Бог человек может так взять и прославить настолько, что ты зовешь, ты говоришь, эй, ты иди сюда. И вместо, чтобы один человек ответит, сотни отвечают. Пусть Бог тебя прославит. In Jesus, во имя Иисуса. 5 стих. Да торжествуют святые во славе, да радуются, опять то же самое, да? Да радуются на ложах своих, да будут славословие Богу в уста их. Now, да буду прославлять славословие Бога в уста их. Да буду хвала в уста их непрестанно. И в результате эта хвала непрестанное славословие, посмотри, во что превращается. И меч обоюдоострый в руке их. Что такое судная слава? Для того, чтобы совершать мщение над народами, наказание над племенами. О, что значит слава? Что за прославление Богу? Через хвалы, хвала становится оружие судья над нечестивыми. Наказание для нашествия властей. Заключать через хвалу, будет заключать царей их в узы и вельможи их в оковы железные. Чудные вещи. И производить над ними суд писанный. 6 это 7 святым его. Короче, нам повезло с вами. Мы счастливый народ. Божье благоволение на нас. Божья милость – это наша участь. Мы избраны, мы счастливы, мы познали истину, мы приведены к свету. Свет Божий сияет в нас. Слава Его становится нашей тенью. Друзья мои, мы не можем не быть счастливыми. Единственное, что дьявол может делать против нас, то, что может обмануть, чтобы мы не заметили эту славу, чтобы мы не знали, что мы прославлены, и чтобы мы пренебрегали ту же честь и величие, которые мы имеем в нем. И тогда мы начинаем себя жалеть.
Inaczej думать, что у нас ничего нет, с нами ничего не происходит. Нет, мы уже счастливы. Нам не надо ничего, чтобы стать счастливым. Нам не надо деньги, чтобы стать счастливым. Нам не надо слава, чтобы стать счастливым. Нам не надо мужа или жена, чтобы стать счастливым. Нам не надо ничего добавить. Мы уже счастливы. Потому что благоволение его на нас. Я счастлив с утра. Я счастлив вечером. Я счастлив, когда я выхожу. Надо довольствоваться собой. Надо улыбнуться, когда ты вспоминаешь о себе. Надо радоваться и веселиться, когда ты на себе глянешь. Вот то, что такое счастье. Смотреть на себя и получить такое удовольствие, как будто ты выиграл лотерею. Смотришь на себя, улыбка вытягивается, пробивает дорогу через твои губы. Ты улыбаешься только потому, что ты видишь сам себе. Иногда бывает так, правда? Ты одет, посмотри на себя и сам себе собой довольный. Надо вот так себе собой довольствоваться каждый день. Потому что я счастлив. Божье благоволение на мне. Я прославлен Отцом моим небесным. Бог заметил меня. Он взял меня за руку. Я избран самим Богом. Аллилуйя. Что может быть больше? Что может быть величие? Что может быть более здоровое? Что может быть более великолепно? Я его дитё. Миллиард людей на земле, но он меня заметил. Он меня назвал по имени. Он меня призвал по имени. Он меня заметил. Я счастлив. Я избран. Я избран. Он меня знает по имени. Он знает мой адрес. Он меня заметил. Я не позволю дьяволу и миру сделать меня несчастливым. Тем более я сам себе не буду сделать несчастливым. Некоторые из нас мы сами себе делаем несчастливыми. Своими мыслями дурацкими. Выбросьте эти мыслями дурацкими, и начни думать Божьими мыслями. И ты поймешь, что слушай, тебе прыгать и танцевать на крыше надо было давно. Насколько Божье благоволение уже на тебе, насколько тебе уже повезло. Только ты это не заметил. Я говорю аллилуйя. Мы любим Иисуса, правда ли? Мы Тебя любим, Господь. Мы Тебя превозносим и обожаем. И любим, и прославляем, и поклоняемся Тебе, Иисус. Ты наша любовь, Ты наша жизнь, Ты наша слава, Ты наша красота. Ты наша милость, милосердие наше, благоволение наше. Мы Тебя любим. Ты наша надежда. Ты наше упование. Мы благодарим Тебя. Ты наше богатство, мой Бог. Ты наше серебро. Ты наше золото. Спасибо, что Ты есть такой чудный, неповторимый, единый такой, единственный, неповторимый, великолепный, великодушный к нам. Спасибо за Твое великодушие. Спасибо за Твое избрание. Спасибо за Твое искупление. Спасибо за Твою руку над нами. Спасибо за место Господня, который защищает, который оберегает, который направляет. Спасибо за то, что в утробе матери Ты заметил, Ты подметил. Спасибо, что в миру Ты изберегал. Спасибо, что к Тебе я Тебя призвал. Спасибо. Люблю, обожаю, мой Иисус. Люблю Тебя. Прославляю Твое святое имя. Свят. Господь Всевышний, всемогущий, вся слава. Пусть наполнится славой Твоей. Спасибо. Слава Твоя, земля полна. Слава Тебе. Тот, который держит вселенную, прославил меня. Тот, который управляет днем, ночью. Ты обрати на меня внимание. Тот, который окружен полчищами ангелов, тьма ангелов. Я обожаю Тебя. Спасибо, что Ты близок, что Ты рядом,
что ты недалек от плоти и крови, которые я являюсь. Спасибо тебе, Господи, что ты милуешь меня, когда спотыкаю. Спасибо тебе, Господи, что твоя кровь всегда вызывает милость обо мне. Спасибо тебе, Боже, за искупление, которое мы получили на кресте, на Голгофе. Мы тебя будем любить. Мы тебя будем любить. Мы тебя будем любить. Мы тебя будем славить. Мы тебя будем поклоняться. Мы будем возвещать твою славу. О, мы будем веселиться в твоем присутствии. Даже если наши волосы, Господь, были бы наполнены языками. Если весь наш волос наполнили бы только количество языков, мы бы не смогли, это бы недостаточно бы, чтобы хвалить и высказывать тебе хвалебные слова. Поэтому мы просто хотим это делать в духе. Потому что это не заканчиваемый источник. Вечный источник, который прольется, который тебя скажет, как мы никогда не скажем. Как мы тебя любим. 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 И как ты дорог нам. Ты дорог нам, Иисус. Ты дорог нам, Иисус. Ты дорог нам. Ты дорог для меня. Ты моя жизнь. Ты моя суть. Ты моя сущность. Тебе я стремлюсь. Тебе я, Господь, смотрю. На тебе я уповаю. Ты сила моя. Ты сила моя. Ты крепость моя. Ты надежда моя. Ты упование мое. Я тебя буду любить. Буду служить. Буду хвалить. Буду возвещать. Буду ценить. И буду возвеличивать. Спасибо, что ты есть такой у меня. Я тебя люблю. И буду любить. Буду любить. И буду любить. Слава тебе, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет. Да, вы присядьте на минутку.